Или ты сейчас нам даешь эту спичку, или меньше, чем за 7 коробков, мы тебя на землю не положим. Две тысячи. 3. 2300. 3. Две 500. Больше не могу дать. Можешь, родной. Господин Бей, у меня 50 рублей. Спички стоят 2 копейки коробка. Значит, я могу купить 2500. Скрипач свистит. У него еще чатла есть.